Я вот в эту буржуйку буду сейчас врезать, делать заслонку, шайбер, кому как удобно. Вот, смотрите, как я делаю. Вот кусок трубы, я уже его просверлил. Берем вот так штангель, ставим. И в этих точках, где он соприкасается, это у нас будут центра. Вот так ставим меточки. И все. Теперь берем угольник, прилаживаем. Даже вот так вот визуально оно видно от всей меточки. И прочерчиваем линию. С одной и со второй стороны. Потом от края вымеряем одинаковое расстояние. Керним и все. И сверлим. В моем случае получается это восьмерочка. Пруточек восьмерочка и отверстие восьмерочка. Так, тут заплюснутый край. Вот. Как хорошо. Все, мы продеваем. Все очень плотненько. Можно дать молоточком помочь. И все. И главное, чтобы оно вот у нас крутилось. Чтобы оно на перекос не закусывало. Теперь берем любую пружинку, какая есть там, примерного диаметра, чтобы она примерно как-то так одевалась на этот пруток. Чуть больше, чуть меньше. Роли уже не играет. Главное, чтобы не сильно слабая и не сильно жесткая, потому что вам рукой надо будет его ж потом с этим утяжелителем бороться. А если будет сильно слабая, ручку тогда оно держать не будет, и она будет заслонка под своим весом закрываться. Такую средненькую подбирайте. И все, и отрезаем кусочек. Здесь вот буквально сантиметра 3 нам хватит этого натяжения. Теперь подбираем шайбочку и гаечку, чтобы одевались у нас вот так вот на пруточек. И гаечка с этой стороны. Одеваем пружинку. И теперь вот сюда одеваем вот так шайбочку. Делаем заподлицо. Так, куда ты убежала? И все, и шайбочку привариваем. Все, одели гаечку. И теперь привариваем сюда ручку. Все, теперь привариваем гаечку. Делаем натяжение, чтобы пружинка сжалась, чтобы она держала нашу заслонку. Подвигаем вот так плотненько гаечку. И прихватываем. Нигде она не денется. Давайте еще с противоположной стороны. Все. Вот. Теперь она такая под легкой нагрузочкой, пружинка ее держит. Теперь привариваем внутрь заслонку. Вот я заранее уже вырезал вот такую вот шайбу с пятерки. Теперь ставим ручку поперек трубы. Мы заслонку тоже ставим поперек трубы, и у нас уже будет ориентир ручка, что поперек закрыта, вдоль открыта, чтобы заслонка внутри дублировала положение ручки. Все, вот так поставили, и теперь вовнутрь вставляем саму заслонку. Я взял такой вот кусок профтрубы, вот так его вставляем, на него ложим сверху заслоночку. У меня просто труба длинная, я рукой не достаю. И вот так одеваем. И вот она у нас вот так вот уперлась. И все, и не надо ее рукой держать. Выставляем равномерно зазор, чтобы со всех сторон был одинаковый. Ну, в моем случае там миллиметра 4 получается. Чтобы при вращении она нигде не зацепалась.
И все, тут наша заслоночка готова. Видите, я отбросаю, и пружинка держит, не дает ей провернуться, как ей захочется. То есть вы под любым углом вот ставите, она под любым углом держится за счет пружинки. Вот такой шайброчек у нас получился. Вот все держит, видите, ручка не падает. Все, вот это у нас закрытое положение, так вот открытое. Всем счастливо, до новых встреч.